Всем привет, я Евгений Матвеев, и это новый формат. Это Лид 90, и у него целый вагон проблем. Сегодня мне предстоит их все решить. Первая проблема — это два абсолютно непонятных звука из двигателя, которые даже я сразу однозначно охарактеризовать не могу. Есть только предположение, что это коленвал и маховик стартера. Первое и самое безапелляционное объяснение звона из двигателя, того, который был первым по очереди, это отсутствие уплотнительной резинки на крышке вариатора. Дело в том, что она здесь выполняет двойное действие. В первую очередь она герметизирует место стыка, а во вторую очередь гасит вибрации, которые возникают при контакте крышки с блоком двигателя. Плюс здесь на бендиксе еще стоит вот такой вот стакан, который в данный момент ничем не поджат, кроме вот этой вот скромной резинки, до которой он, разумеется, практически не достает. Из-за этого возникает такой вот непонятный звон, который доносится конкретно от вот этой вот крышки и от маховика стартера. Разумеется, это не норма, поэтому надо будет, скорее всего, искать резинку. Так, больше грешить здесь особенно не на что. Вариатор пребывает в надлежащем состоянии. Износа такого уж сильно нету. Стоит ремень 729 на 17,7 Мототеч. По ширине, скорее всего, соответствует номиналу, поскольку явно видно, что он без трещин. Дальше сейчас надо будет снимать двигатель. Процедуру эту вы уже неоднократно видели. Если кому интересно, то можете поискать отдельно взятые видео конкретно по этому мотору, как он снимается с рамы. В процессе разбора выяснилась парочка очень интересных моментов, которые были интересны даже мне. Самый главный момент — это то, что на самом деле вал жив и вообще никаких люфтов у него там даже близко нету. Как бы я его ни пытался растелепать и услышать там хоть какой-нибудь люфт, стук или что-нибудь в этом роде. А самая главная проблема, в принципе, оказалась в поршне. Его качество изготовления оставляет желать лучшего. Так вот, если поближе показать, у него очень сильно прорасслаблено место под палец. Если обратить внимание, то можно увидеть, что палец в бобышке шатается. Как здесь, так и здесь. Объясню, почему я сделал такой вывод. В первую очередь, самым главным, так сказать, аргументом для такого вывода послужило черное место посадочное для пальца. Сверху оно светлое, потому что приходилась на него нагрузка, поскольку поршень идет в момент рабочего хода вниз и давит на палец, ну вы понимаете куда, то это место светлое. А с этой стороны оно все очень сильно закопченное. Я специально для наглядности достал у себя из металлолома целую стопку поршней
То есть вот ямаховский поршень. Можно посмотреть. Вот у него верхняя часть светлая и нижняя часть относительно светлая. Это говорит о том, что совершенно другой здесь зазор. Потом еще один поршень, хондовский. Это все, правда, полтинники, но большой разницы от этого нет. Светлая, с другой стороны точно так же светлая. И изнутри немножко подкопченная. Это нормальное явление. Потом еще один поршень. Точно так же светлый и опять светлый. Еще один поршень. Светлый, светлый. И в любой из них сейчас можно засунуть палец и попытаться пошатать. Ничего не выйдет. Даже у сработанного поршня, который уже поработал, он уже износился, у него стопора изношенные здесь, то есть уже кольцо даже не держится. Но ни намека на шат у пальца. В этом же поршне я могу с легкостью его вставить и покачать его со стороны в сторону. Сейчас он уже немножко, правда, подзабился пылью. Для пущей аргументации хочу еще показать, какой на самом деле люфт на коленвалу. То есть его здесь нету вовсе. Можно вот, сейчас он находится в верхней мертвой точке. Пожалуйста, поближе. Я его сейчас пытаюсь покачать вверх-вниз. Поворачиваем на 90 градусов. Приблизительно на 90. Люфта по-прежнему нету. Нижняя мертвая точка. Точно так же люфта нет. Нету люфта ни на подшипниках, ни на самом шатуне. Практически нету даже бокового люфта. То есть вот я его сейчас шатаю вправо-влево. Как видите, очень мало зазора здесь. Это говорит о том, что коленвал абсолютно живой. И для совсем уж, так сказать, бесспорной наглядности хочу показать такой же точно коленвал, который я недавно снимал с мопеда. Вы видели этот выпуск. Это коленвал тоже с 90-го лида. Вот это вот расхлябанный коленвал. Его слышно. От этого же никакого звука. То есть самый главный вывод — это тот факт, что причина именно в поршне. И еще одно объяснение, почему именно поршень. Во всяком случае, для меня это самое главное объяснение, что звенит этот двигатель, даже не звенит, а стучит, именно в момент езды на ненагруженном режиме. То есть, когда разгон происходит, он не стучит, нагружается поршень и стук куда-то уходит. Как только начинаешь закрывать газ и начинаешь катиться, то есть нету ни ускорения торможения, ни ускорения разгона, происходит как раз именно вот кульминация момента, когда начинает стучать. Еще один не менее интересный момент — это момент с продувочными окнами двух разных цилиндров. К сожалению, они оба китайского производства, и сравнить с оригинальным цилиндром у меня не представляется возможным. Вот этот цилиндр поварен, можно увидеть шов на нижнем ухе, сварен аргоном. А вот этот цилиндр, который стоял в этом моторе. Я на нем ехал из Новофедоровки в Саки и был удивлен тем, что с учетом, что зажигание правильное, не позднее. Это первый признак не позднего зажигания — это то, что не греется бешеный глушитель. Ну и по стробоскопу, если проверить, я думаю, что оно будет верным. В принципе, можно потом будет собрать и посмотреть, в каком месте разрывается выступ-модулятор относительно индуктивного датчика. Мотор тупой, разгон тупой, и едет все это дело 70 км в час с полностью выкрученной ручкой газа и не больше. Я был удивлен тому, почему так работает 90-кубовый лид, хотя отрывать он должен так, что аж суставы локтевые должны выходить из сумок из своих. Каково же было мое удивление, когда я, промерив продувочные окна, обнаружил, что конкретно на вот этом цилиндре, относительно этого цилиндра, боковые продувочные окна находятся настолько в разных местах, что методом измерения я выяснил, что отдельно взятые окна по верхней кромке отличаются в расстоянии на 6,5 мм. То есть конкретно у этого горшка недооткрытие
в нижней мертвой точке у продувочных окон составляет 2 мм. Здесь все немножко по-другому, окна находятся выше, и они сами физически выше, больше отверстий. Просто вот, ну я сейчас покажу, в принципе, конечно, что тут рассказывать долго. Вот этот цилиндр, который не стоял, это цилиндр, на котором я ехал. Берем штангенциркуль. Так, конечно, делать не совсем правильно, но других измерительных приборов у меня, к сожалению, нет. Меряю от верхней части цилиндра до верхней кромки продувочного окна. Здесь у меня 42,4, ну пускай и 5 приблизительно. То есть я сейчас показания не меняю, закручиваю специально фиксатор и тут же прикладываю к этому цилиндру. Пожалуйста. Насколько окно находится выше. Давайте посмотрим на нижние кромки того же самого продувочного окна. Но сейчас я измерю ради интереса высоту этого окна. Это все, конечно, очень сильно приблизительно. Ну вот, видно хорошо, что я сопоставил с верхней кромкой. Там было 42,4. Здесь у нас 38,4. Это 4 миллиметра разница. И это газодинамика, елки-палки, это же продувка, это фазы. Какие 4 миллиметра? 4 миллиметра может быть где-то там на вариаторе или у протектора на колесе. Но это же основополагающие моменты работы мотора. Потом обратите внимание на окна. Вот окно. Ну, это все опять же грубо утрировано. Я от середины стенки до середины стенки сейчас померяю. Приблизительно все это дело составляет 34 миллиметра. Смотрите, что происходит здесь. Я меряю, и оно у меня просто не влазит. Здесь 32. То есть здесь 34, здесь 32. Даже по пятну контакта прокладки видно, что реально окно меньше. Здесь реально окно больше, здесь меньше. Вот так вот делают горшки. И буквально вот все можно окна промерить и увидеть вот такой вот колхоз. То есть литье ужаснейшее. И как оно на двигателе может вообще работать, тут, по-моему, даже речи быть не может никакой, чтобы нормально работало. К сожалению, нету никаких... вот. Sunren какой-то. Слава богу, что хотя бы шильдик есть. То есть запомните этот Sunren и никогда его не покупайте. Это МТ какой-то, наверное, МТ-10 мотоцикл. Ну ладно, фиг с ним. Хорош стебаться, но по крайней мере вот этот вот цилиндр, он хотя бы приблизительно похож на оригинальный. И готов поспорить, что на этом горшке двигатель хотя бы проснется и начнет работать. Сейчас я покажу, как это все дело выглядит в нижней мертвой точке у обоих горшков. Поставлю в мотор и посмотрите, как это все дело смотрится. Итак, это наш старый игольчатый подшипник. Это наш старый поршень. Палец. Колец тут нету, стопорных колец также нету, поскольку все это здесь необходимо лишь для того, чтобы в данный момент посмотреть на то, как это все выглядело в собранном виде. Так, сейчас я ставлю тот горшок, который здесь стоял. Камера, зараза, мешает. Так, в данный момент поршень находится в верхней мертвой точке. Так, выводим все это дело в нижнюю мертвую точку. Вот, нижняя мертвая точка. И сразу обратите внимание, что... Ой, немножко намусорил, ну ладно. Недооткрытие составляет 2-3 мм. Единственное, где окно полностью открывается, это выхлопное окно. Совпадает с кромкой, более или менее. К сожалению, с этой стороны я не могу вам показать, здесь дела еще хуже обстоят. Плюс сами по себе окна намного ниже. Если взять штангенциркуль и попытаться померить сейчас высоту окна, опять же, все это будет очень сильно приближенно, но, по крайней мере, хотя бы для сравнения можно будет сделать какие-то выводы. То есть, в данный момент высота открытого окна составляет чуть больше 6 мм. Берем тот горшок, который поремонтировали и желают поставить на этот мотор.
Ощущаете разницу? То есть практически полностью совпавшие кромки нижние у днища поршня и у самого окна. И вот я обратно прикладываю с тем же самым размером, 6 мм штангенциркуль, и он практически на середину окно перекрывает. Это говорит о том, что окно реально выше. Вот я сейчас меряю приблизительно, опять же, но как могу. Итак, высота окна составляет 9,5 мм. О чем может быть речь? О какой динамике, мощности, экономии может идти речь, когда в руки попадает вот такое вот дерьмо? Сами понимаете. Поэтому, если покупаете что-то дешевое или сомнительного качества или неизвестной марки, рекомендую настоятельно приходить и покупать со штангенциркулем, принося свой оригинальный горшок. Потому что можно нарваться на вот такой вот кал и потом долго-долго грешить на что угодно, думая, почему же мотор не работает. В моем случае речь идет о 90-кубовом моторе, который развивает максимум 70 км в час. Можете себе представить, как будет работать 50-кубовый мотор, если на него поставить что-то подобное. Цилиндр, который восстановлен и поварен, практически поработать не успел, поэтому точить я его не собираюсь, опять же, по просьбе клиента. Он до меня, опять же, не точен, то есть куплен с завода и немножко поездил. Поршень этот, разумеется, я ставить не буду, поскольку он является корнем всех проблем. Я купил сейчас новый поршнек, уже умудренный опытом. Взял, засунул в него палец изначально и сразу решил пошатать. Ничего не вышло, сделано довольно плотно. И надеюсь, что тарабанить, так как предыдущий его единомышленник не будет. Это у нас, к сожалению, Мототеч, потому как в данный момент у нас выбор невелик, либо Мототеч, либо Шенгье. Я заехал в один из магазинов своего города, поискал там поршень, там был только Шенгье, у которого палец точно так же телепался, как и в том поршне, про который я рассказывал. Скорее всего, это тоже какой-нибудь Шенгье. Качество этого поршня, так же точно как и он сидит в цилиндре, меня вполне устраивает. Ну и, собственно говоря, поджимающие сроки и невозможность по-быстрому что-либо заказать не оставляет мне никакого, собственно, выбора. Прокладка цилиндра, к счастью, сохранилась, поэтому пользоваться герметиком не доведется. Вообще, я смотрю, все пока играет мне на руку. Один, конечно, реальный минус — это то, что я, будучи уверенным, что придется менять коленвал, снял двигатель с мотора. Сейчас все будут опять хезать кирпичами по поводу того, что я собираю поршень без масла. Те, кто сидят ВКонтакте, видел, как я выложил гоночный мотор ЧЗ-125, запиленный там насмерть. К сожалению, мне не удалось записать диалог с владельцем этого мотора. В общем, многие точно так же жалуются на таких мастеров, как мы с ним, когда мы не смазываем поршень перед сборкой. Но он сказал один самый главный аргумент в нашу пользу. Во время запуска мотора двухтактного, хоть с раздельной системой питания, хоть с нераздельной, в любом случае, как только мотор завелся, он уже получил порцию масла в бензине. Это раз. А во-вторых, сколько бы он там ни работал, все равно он получает, опять же, достаточно масла с бензином, чтобы успеть в первые же секунды смазаться. Достаточно. Поэтому хоть смазывай, хоть нет, ничего здесь так уж сильно не износится. И если даже и выбирает мотор после расточки, после ханинговки, одну, максимум 2 сотки, но не больше. Опять же, это все происходит только из-за избыточной шероховатости цилиндра. Если бы он выбирал очень много диаметра в первый же момент запуска, то как бы он нарабатывал 2 моточаса, или 20 моточасов, или 200 моточасов, если бы он с такой скоростью выбирал зазоры. Учитывая тот факт, что поршень практически вообще не контактирует с поверхностью цилиндра, а трется исключительно через масляную пленку, то основная масса трения приходится исключительно на компрессионные кольца. И если все так, как вы говорите, что оно не так и стирается, если смазать цилиндр маслом перед первым запуском, то как бы тогда происходила притирка? И что тогда притирается? На самом деле типа тепловых прихватов бывает 2.
Первый тип теплового прихвата – это недостаточная обкатка поршневых колец, когда зазор слишком мал, и при перегреве зазор кольца смыкается, кольцо рвется, свешиваясь в одно из продувочных окон, будь то выхлопное или продувочное впускное. Второй тип тепловых прихватов – это тогда, когда поршень изготовлен с недостаточным количеством присадок и расширяется на большее количество соток, нежели проточен цилиндр с учетом допуска. Допустим, если цилиндр проточен с учетом в 2 сотки теплового зазора, а поршень расширяется на 3 сотки при нагреве, то хоть прикатывай, хоть не прикатывай, говняный поршень будет продолжать клинить с завидным постоянством. У некоторых наверняка подобное случалось. И обращали люди внимание, что двигатель не глохнет полностью, но начинает тупить. То есть выкручиваешь ручку газа, а мотор набирает 3-5 тысяч оборотов. Слышно, что его как будто за жопу кто-то держит, но при этом он и не клинит, и не раскручивается. Это как раз тот тепловой прихват, когда расширяется поршень на большее количество соток, нежели сделан допуск в цилиндре. Это говорит о ненадлежащем качестве поршня. Так что хоть смазывай, хоть не смазывай, масло все равно так или иначе попадет в цилиндр и все равно начнет смазывать. И большого толку от того, собирается ли поршневая на сухую или нет, на самом деле нету. Это точно так же, как обкатывать мотор на холодную, как это делалось раньше в Советском Союзе, когда запчастей было вообще ноль, и все боялись и тряслись за кровью и потом добытые запчасти, чтобы, не дай бог, ничего не лопнуло, не сломалось. И там, конечно же, применяли холодную обкатку, чтобы, не дай боже, не было ни одной риски, чтобы поездить хотя бы на 2-3 тысячи километров больше, потому что опять потом предстояла долгая процедура поисков запчастей. В нашем же случае, тогда, когда засилие всего на свете, особенно такого вот ширпотреба, тут сильно выпендриваться вообще никакого смысла нет. Я это сейчас говорю не в свое оправдание, а лишь объясняя то, как зачастую я и почему именно так собираю моторы. Потому что я знаю, что с ними ничего ровным счетом не случается. И если даже не смазать мотор, если даже не промыть подшипники, как Александр Далькевич рекомендует, ничего абсолютно страшного не происходит, смертельного. И когда речь заходит о нагреве половинок и вкладывании подшипников в половинку и критике сборки двигателя молотком, я вам скажу так. Допустим, вы поехали на дальняк, и у вас рассыпался мотор по какой-нибудь абсолютно неважной причине. То есть сам факт его величества, мотор рассыпался. И его нужно в поле делать. У вас что, есть фен, которым вы можете погреть половинку? Вы, разумеется, молотком, зубилом какой-то матерью разберете, потому что вам надо ехать. Выбьете старые подшипники, забьете новые. И что? Если вы их забьете, то у вас моторесурс уменьшится? Нет. И вам уже будет неважно, как вы его собрали. Вам нужно ехать. И поверьте мне, если вы сделаете все верно, то ничего страшного с двигателем не случится. Поэтому, господа, способов сборки двигателей великое множество. Так же точно, как великое множество приверженников конкретно отдельно взятого способа сборки. Понятное дело, что без единого удара молотком, если собрать двигатель, то все это выглядит намного презентабельнее и безопаснее. Но можно собрать и кувалдой, и при этом мотор будет вращаться точно так же легко, как и двигатель, собранный феном, потом специальными съемниками растягивающими. И у меня, кстати говоря, есть даже видеодоказательства оправдания метода сборки молотком. Там я собрал половинки двигателя, исключительно забив подшипники туда молотком и проставкой, потом точно так же забив практически половинку молотком во вторую половинку, потом стянул болтами, забил опять же молотком зубило между половинок коленвала, раздвинул цапфы, и после этого я потянул за шатун вверх, и под своим весом коленвал провернулся совершенно свободно в нижнюю мертвую точку. Это говорит о том, что при правильном подходе, при ровных руках можно собрать двигатель кувалдой, и он точно так же отработает 500 тысяч, как и тот двигатель, который собран феном. Многим не нравятся мои методы ремонта, но, господи, я вообще-то и не червонец, чтобы всем нравится. Диванных говнокритиков в расчет не берем, поскольку умные мысли транслировать, открыв 2 вкладки в браузере, я умею. Ну а конструктивная критика, хотя иной раз и не всегда конструктивная, опирается в первую очередь на мелочи, которые высасываются из пальца, выдергиваются из контекста.
А в целом общая композиция по-прежнему не видна. С вами был Евгений Матвеев, это был новый формат. Подписывайтесь, оценивайте, не держите в секрете от друзей и всем привет из города Саки. О какой езде или приеме или дуре у мотора может быть речь, когда речь идет, блять, чтоб ты сгорел. Поэтому сейчас я буду ставить мототеч. Блять, заебали, вот ей-богу. С вами был Евгений Матвеев, это был новый формат. Подписывайтесь, оценивайте, не держите в секрете от друзей и всем пока из города Саки. Соня, а ну, черт тебя прострелю сейчас. С вами был Евгений Матвеев, это был новый формат. Что?